Специалисты Даугавпилсуденс успели забыть о времени, когда для откачки лишней дождевой воды из фонтана в парке Дубровина приходилось использовать передвижную насосную. Чтобы решить эту проблему, во время реконструкции фонтана было установлено 2 насоса, работающие в автоматическом режиме. Вся территория парка устроена с уклоном в сторону фонтана. Вода в лужах не скапливается, а стекает в чашу и откачивается. Однако на такой шквал дождя, который обрушился на город ночью 22 июня, насосы не рассчитаны. Вода поднялась на метр выше труб, и струи фонтана не могли пробиться сквозь толщу воды. Площадь фонтана большая, и заполнилась и сама чаша, и ливневочка. Да? Насосная, которая на перелив предусмотрена, она работает сейчас в полную мощность. 2 насоса в автоматическом режиме, когда это случилось, качают. Вот вы видели, мы проверили, подъехали. То есть нужно время, пока схлынет вся этот объем воды, выпавший с неба. А как предотвратить повторение? Предотвратить надо регулярно, каждый день небольшое количество осадков, а не сразу ливень. Не из любопытства мужчины босыми ногами прохаживались по огромной луже напротив здания университета. Не рассчитав глубины, многие водители угодили в западню. Сотрудникам дорожной полиции пришлось на время перекрыть движение по улице Парадес. Номера ищем. Вот один нашли, еще свой нашли. Кто-то потерял тоже номер. И вот молодежь ищет, тоже номер потеряли. Сопереживаем, но все же это не самая большая беда. С гораздо большими неприятностями столкнулись жители многих домов, особенно живущие на верхних этажах. В доме по улице Минска с 8 вода проникла до 3-го этажа. В 5 часов проснулась, потому что начали течь потолки, и ставила все, что могла, всю посуду. Это не первый раз происходит, потому что как начинается сильный дождь, все время течет крыша. И соседей там течет, и у нас течет. Хотелось сделать ремонт, потому что тут ничего не делаем, потому что все время течет. Проблема возникла не сегодня, решили ее за считанные минуты, но жители не могут понять, почему дело растянулось на много дней. 2 недели назад у нас появилась вот эта течь. Мы обратились по ЖКХ, и пришел мастер, посмотрел наверху, сходил, сказал, что у вас соляная труба, водосточная труба разобрана. Кто-то вам это сделал, вот соседи навредили. Мы удивились, потому что никто нам навредить не мог, у нас все очень дружные здесь в доме живут. В общем, обещал сделать. Акт составил, и сказал, в понедельник придут, мастера сделают. И договоритесь насчет того, что каких-то там, так сказать, то, что испортили нам ремонт, да, и будет компенсация. Но, говорю, у меня тут недорогой ремонт, я уж покрашу там сама. Не надо никакой компенсации. Главное, чтобы оно больше не текло. Ну, вот прошло 2 недели, пошел опять сильный дождь, опять то же самое. Все потекло, на диван, все. Вызвали опять, вот вчера приходили. 3 мужчины, значит, спускаются сверху, ничего не сделав. Я говорю, что вы сделали? Там все нормально, труба нормальная, просто не закрыт люк был наверху. Я говорю, а что люк открыл-то? Там все закрыто на ключ, никто не ходит, кроме вас, самих же. 2 недели назад вы там были, делали, и люк открыт остался. Ну, посмотрим, вот дождь пойдет, посмотрим, будет ли, не будет, позвоните тогда. И вот оно, вот вся квартира, и тут несколько квартир, и 2 этажа, результат вот налицо. То, что вот буквально вчера они спустились вот сверху и сказали, что все нормально. Приехала аварийная сегодня, за 15 минут они прочистили эту трубу. Через 10 минут они спустились, сказали, у вас там была забита труба. То есть это 10 минут работы. Представляете, вот такие ущербы. А с домом по улице Гайсмас 20 и вовсе произошло нечто странное. На общем собрании жители решили отремонтировать кровлю. Взяли кредит по ЖКХ, по конкурсу выбрала строительную фирму, начался ремонт, а теперь все смыло дождем. С пятницы где-то на субботу, да, вот когда большие дожди были, полилась вода по стокам, по стенам. Вот. Ну, залез на крышу, посмотрел, работы ведутся. Ну, с чем это связано, с ребятами говорил, я сам вообще-то строитель. Вот. Ну, мне показалось, что, наверное, неправильная технология. Это мне так показалось, мое мнение. Вот. Ну, а что больше сказать? Факт налицо, крыша течет. Вчера залазил на крышу. Ну, красиво, но она не доделана, красиво сделана, но результат остается результатом. Залитые водой лестничные клетки старший дома предусмотрительно сфотографировала. На собрании жильцов решено не платить за ремонт крыши, пока не будет сделан косметический ремонт. Со вчерашнего дня диспетчеры по ЖКХ работают в аварийном режиме. Заявки у нас начали идти вчера, 21 числа, где-то в 5 начали первые заявки, да. Самая большая интенсивность заявок, конечно, была с утра, где-то начались они в 5 утра, и вот продолжается до сих пор. Вот можно посмотреть, что телефон не смолкает, люди звонят. На 12 часов 22 числа 53 заявки по крышам и по ливневой канализации на данный момент есть. Как вам удается оперативно реагировать? Ну, пока мы выезжаем, составляем акты, да, сейчас
вызвана 2-я бригада аварийной службы, которая будет также заниматься именно составлением актов. На основании дефектного акта будут установлены причины залития, его объема, составлена смета и выявлен виновный. Если им окажется ПЖКХ, то ему и придется возмещать ущерб. Предприятие ждет от пострадавших письменных обращений.